Поговоримо mm -hmm. на таку актуальну та важливу тему: сімейна психологія, дитяча психологія, взагалі така дитяча сторінка, можна сказати так, яка інформація, яка знадобиться усім батькам та їх дітям. В нашій студії з'явилася Марина Смирнова, дитячий та сімейний психолог. Психологія це така невичерпна тема, особливо що стосується сімейних стосунків. Mm -hmm. Про це можна говорити дуже багато, але ми сьогодні обрали певну тему, яка стосується молодих мам, Мам, які знаходяться у декретній Пусть в Списе народженной расскажите нам, почему самая эта тема я сейчас такой важна и актуальна. Ну, наверное, потому что обычно, когда ребенок приходит в этот мир, принято говорить о состоянии ребенка, о том, как его развивать, на что обращать внимание, куда с ним ходить. И, к сожалению, в этом аспекте забывают про молодых мам. А статистика, к сожалению, не очень такая хорошая. Каждая пятая мама после рождения ребенка в декретном отпуске чувствует определенное депрессивное состояние. То есть это означает, что она перестает терять, что она начинает терять интерес к жизни, что ей не нравится ее положение, что она не чувствует себя счастливой. А состояння мами, її щастя, його благополуччя гармонія це в принципі залог хорошого психічного состояния рібінка. Поэтому эта тема так важна. Ну дійсно, це поняття завжди підтверджується, що щаслива мама щаслива дитина. Які ж все ж таки негативні тенденції після народження дитини, можливо, які негативні відчуття можуть з'явитися у мами. Наверное, тут прежде всего важно сказать, что мама, в принципе, имеет право на разные чувства mm -hmm. к ребенку. Что у нас в обществе принято считать, что материнство ⁇ это такой очень радостный период, что мама чувствует много любви, счастья, нежности к малышу. Это действительно так, и эти чувства появляются, они, бесспорно, очень большие и сильные. Но реальность такова, что любая мама и любой родитель, и папа тоже всегда чувствуют к ребенку, как ну, положительные чувства, так и, ну, можно их назвать негативные. Это злость, э, ревность, раздражение, э, отсюда усталость, тоска, то есть мама может чувствовать разные чувства. Это нормально, это такой вот первый важный mm -hmm. момент, потому что часто, когда мама сталкивается с такими переживаниями, она думает, что с ней что-то не в порядке. Что... Являются комплексы певни так? Да, конечно, она думает, что, ну как же, ну действительно, ребенок не виноват и как я могу, например, злиться на него. А э, подавленные чувства, то есть если мама э, у мамы появляются внутри определенные трудные переживания и они не имеют выхода, то есть мама не может их проявить, сказать об этом, то есть она каким-то образом их задавливает внутри. Эти э, такие вытесненные чувства, они никуда не деваются. Они остаются в теле, и а, тогда могут проявиться либо как внешний взрыв, то есть со стороны это может выглядеть как вот знаете там была это была последняя капля. То есть человек держался, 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 а потом что-то произошло там может быть мелочное и мама угу. раз и взорвалась. Срывается и потом тем на детине и это еще хуже выходит. Ну да, получается что она может срываться на ребенке, угу. на близких, может страдать муж, могут страдать угу. э, те, кто окружает ее рядом, потому что вот этот уровень таких трудных переживаний он достаточно высок и не находит выхода. Но ну, это один вариант, а второй вариант Такие вытесненные чувства, так как они остаются в теле, они могут проявляться как, например, болезни или какие-то даже несчастные случаи. То есть они действительно влияют на... Жизнь і так можна сказати, що отравляють її з якщо не знаходять способів враження. Угу. Тобто, необхідно просто не боятися цих негативних відчуттів і якось проявляти їх. І немає ніяких порад, як їх проявляти менше або як себе заспокоїти в якихось випадках. Звісно, безусловно, єсть. Ну то є в першу очередь, основний важливий момент в том что маме важно отслеживать эти чувства в себе то есть мы например можем поймать злость ну, на уровне легкого раздражения когда мы чувствуем что вот тут мы как-то устали тут уже трудно а можем поймать ее уже на уровне пиковой ярости когда вот вот тот взрыв о mm -hmm. котором я говорила то есть понятно что если мама внимательно к себе и ловит на себя на таком легком чувстве раздражения с ним легче обойтись чем уже конечно если это сильная злость и сильная ярость но это вот так мы говорим про злость, да, вообще это такое интересное чувство, оно э, является маркером того, что в жизни мамы вообще в принципе сейчас происходит что-то не так. Ну, то есть, что она что-то хотела, и это она не может получить. Ну, все что угодно, покушать, поспать, сходить с подругами в кафе, на маникюр. То есть, злость – это такой маркер того, что какая-то потребность не удовлетворена. И она, наоборот, это чувство как помощник маме. То есть, оно помогает маме понять, что ей важно в этот момент. И себя можно поддержать, например, ну, там, понимая, что я там свою потребность могу удовлетворить тогда-то, там, да, я с подругами пойду в конце недели. И эта идея вообще сама, она может очень хорошо поддержать. Вот, мама также может обращаться за помощью к близким. То есть это такое, конечно, это вот ситуативное чувство. Если раздражение и злость, ну, таким фоном всегда в жизни мамы, то есть вот если мама себя сейчас ловит на состоянии, что, ну, вот она все время чувствует дискомфорт, то это, конечно, повод, ну, серьезно пересмотреть ее жизнь и понять, какая потребность не удовлетворяется, что происходит, потому что злость, она еще может скрывать за собой другие трудные чувства, ну, например, там, тоску, апатию, тревогу, переживания, то есть это такая злость появляется первой. Угу. И, ну, очень важно, первое, это осознать свои угу. чувства, так? А если, например, мама осознала, что ей там чего-то не хватает в жизни, або там немає саморозвитку, немає какого-то карьерного, возможно, просувания, Так? Але все ж таки немає можливості, тому що доводиться все одно знаходитись постійно з дитиною. Що робити в такому випадку? Що начебто усвідомили, а от все одно немає, немає можливості. Дуже важливо те, що ви сказали, во-первых, осознати, чого хочеться на самом деле. Тому що для, ну, для одної мами буде катастрофично, що вона, наприклад, потеряла кар'єру і їй тоді ну, хочеться якісь да, -то свої соціальні связи. Для другої мами, може бути важно. отношения с мужем и с близкими людьми. То есть рождение ребенка может повлиять на ее круг общения, и она может думать, что она останется вообще в принципе никому не нужна с ребенком. Там другая мама, но это уже там крайний вариант, да, мама, которая чувствует апатию, у которой может даже на этом фоне потеряться аппетит, появиться бессонница, она может вообще в принципе даже лежать, смотреть в одну точку. Это уже такие крайние проявления сложного состояния, нужно обязательно обращаться за помощью в таком случае. То есть такой маме наоборот не нужны социальные контакты, не, не нужна профессиональная реализация, ей важно какое-то время просто побыть одной. То есть от нее важно просто на какое-то время забрать ребенка. Очень важно, чтобы мама понимала действительно, что ей, что ей нужно. И тогда действительно возникает вопрос, как это организовать. Здесь, ну, есть такое очень, ну, как, трудный трудная ситуация, потому что действительно рождение ребенка в, кра, в корне меняет жизнь женщины. Это миф думать о том, что родится ребенок и все будет как прежде. Но на самом деле действительно жизнь меняется на 180 градусов. И маме очень важно действительно адаптироваться в этих новых условиях, понимая, что как было раньше на 100%, она уже точно не вернет, да, если есть такие желания. Но почувствовать... Как вот в реальности с тем, что есть малыш, есть ребенок, сколько есть близких, кто готов помогать, в какое время Адаптироваться творчески к той реальности, которая есть сейчас. Скільки цей період адаптації може тривати? Усіх, мабуть, по-різному, все ж таки, немає такого конкретного терміну. Але от скільки щоб мама розуміла, що там вже дитині два або mm -hmm. три роки, а в неї все ще такий період триває, адаптації можливо незрозумілого стану. Як взагалі з вашої практики? Ви знаєте, тут все дуже індивідуально. Є у яких от така, от ну не хочу називати післяродова депресія, ну скажем так, складне стан, після mm -hmm. народження дитини, накриває, коли рібенку 5-6 років уже. Ну, mm -hmm. то есть вот есть такие отсроченные во времени э, реакции. То есть это зависит от мамы, зависит от того, насколько легко она адаптируется вот в таких условиях неопределенности. Потому что если, например, мама, ну, в жизни до ребенка была достаточно очень таким структурным человеком, mm -hmm. у которых все, у которой все лежало по полочкам, которая знала, что она будет делать вчера, сегодня, завтра, ей будет сложнее э, принять, потому что ребенок это поток, ребенок это множество изменений он растет меняется и поэтому здесь вот эта вот важная способность действительно жить в моменте здесь и сейчас прислушиваться к себе находить какие-то возможности себя ну достаточно хорошо чувствовать потому что идеально наверное не получится в любом случае угу. это. В будь якому выпадку завжди в декрете думки мамы погл инутье ну, дитину цей маленькое и яка з'явилася и не вистачає часу они начали читання книг, Ні на саморозвиток, ні на, на, ну, на щось таке, що було а, до цього в мами. А, це нормально. Це нормально, варто зрозуміти да. це. Але все ж таки а, зараз взагалі малюють образ такої ідеальної жінки, да. яка все встигає, і а, дитина в неї народилася, і вона вже може там, займатися бізнесом, і йти на роботу, і все встигати, і приділяти увагу чоловіку. Хоча б якісь моменти в реальному житті можна з цього застосувати? Чи а, я продовжую вас. Мысль у нее еще ребенок очень развитый, так. начинает говорить там в год э, стихами и вообще у него все в порядке, и дом у нее чистый. Да, у нас действительно общество формирует такой образ идеальной мамы, которая все успевает. И в этом плане реальные мамы, которые ну вот живут в жизни, рожают детей, находятся в декретном отпуске, могут действительно ловить вот это чувство несоответствия с идеалом, который ну вроде бы как, который есть. Угу. А, на самом деле, а, ну во-первых, вопрос, есть ли этот идеал действительно в жизни. Ну, если вот мама посмотрит, оглянется а вокруг, здорово задать себе вопрос, а знаю ли я вообще таких реальных мам? Но ну, не тех, которые вот с телевидения угу. или с обложек журналов, а вот действительно в жизни реальных. И а, прис, снова-таки прислушаться к себе и почувствовать, какой мой темп, где мне комфортно. Потому что, если мама а, в 100 в гонку за ну такими достижениями, если мама э, ну действительно загоняет себя в такой глухой угол, она будет чувствовать много дискомфорта, правда, вот. И тут действительно важно дать себе разрешение на то, чтобы быть собой, вместе со своим ребенком. Потому что для ребенка самое большое счастье, это просто ну достаточно счастливая, вот uh -huh. гармоничная, отдохнувшая мама рядом. И в этом плане, что маму наполняет, вот это это классно делать, классно себе это давать возможность. Хотелось бы еще трешечки упомянуть про роль другой половинки, про роль uh -huh. человеки, взагали, в воспитании детей. Потому что, действительно, завжди принято уважать, что, если дитя народится, то это в основном мама доглядает, все робить, але все-таки и человеки так уж думают, что в ней выйдет краще, что мама все разумее, но все-таки є надзвичайно важное, так или не так? Так действительно есть, ну, вы правы и в первом, и во втором то, что вы говорите, потому что действительно, когда рождается ребенок, у него формируется очень глубокая эмоциональная связь именно с мамой. Ну, мама действительно это главный человек, в пер... особенно в первый год жизни малыша. Mm -hmm. Папа может чувствовать какую-то растерянность в этот момент, потому что он он действительно может не находить себе места, потому что мама и ребенок находятся в очень тесной связке, uh -huh. и папа там где-то вокруг. Uh -huh. Вот, но папе важно понимать, что он является в принципе опорой семьи, то есть папа поддерживает маму, а мама в ну, в это время находя поддержку в mm -hmm. роли папы она может отдавать больше ребенку. То есть, если mm -hmm. мама не заботится о, том, там, о финансовом состоянии в семье, не заботится о каких-то ну, вот внешних да, безопасных э, моментах, когда она может расслабиться и посвятить себя ребенку. Это ну, такая вот наиболее гармоничная система, которая может сложиться в первый год жизни. Я, конечно, не мужчина, мне сложно говорить про переживания, но я думаю, что мужчин очень поддержит в этом плане ну, тезис о том, что, во-первых, это проходит, ребенок вырастает, mm -hmm. и действительно внимание потом меняется. Вот. А первое, ну и второе, их роль действительно очень важна. Кажется, что вроде бы мама, ребенок вместе, им никто не нужен, но на самом деле мужчина выполняет Очень важливу роль зовнішньої вот опори, без которой союз мами і рібінка таким гармонічним бути не може. Угу. Давайте ще раз вже під кінець нашої розмови у загальному. Угу. що варто робити мамам, на що варто звертати увагу, щоб відчувати себе комфортно, щоб пережити цей складний період, скажімо так, назву це депресія, але можливо кожного по різному це проявляється. Такі основні тезиси, що варто робити, поради від вас. В первую очередь прислушиваться к собственному состоянию. Второе не игнорировать даже трудные переживания, потому что они являются знаком, что что-то происходит не так. Если мама их игнорирует, ничего хорошего из этого не mm -hmm. получается. И третье искать формы ну, поддержки искать формы адаптации вот в этом новом состоянии здесь очень здорово работает поддерживающее окружение если близкие поддерживают маму вот не дают ей совет там угу. делай вот так а действительно готовы поговорить выслушать помочь поддержать. Тогда дійсно процес вот, адаптації к новому состоянию материнства проходить намного легче. Це дійсно важливо, тому що варто не змінювати ситуацію, в якій ви знаходитеся, просто адаптуватися до неї, знаходити якісь плюси в тому стані і розвиватися в тому, що ви маєте. Адже це щастя. Мати дитину і щасливі діти бувають лише у щасливих батьків. В нашій студії була сьогодні Марина Смирнова, дитячий і сімейний психолог.